Buenas tardes. Сегодня Hoy мы поговорим hablaremos о de таком un tema muy interesante en la очень, historia del arte, очень интересном como явлении las mujeres в fatales. ¿Qué истории quiere decir mujer оперы, fatal? как Fatum роковая es el женщина. destino Ну, что значит y роковая? Рок — это mujer судьба. fatal es la mujer Значит, que это та influye женщина, en el которая destino влияет на normalmente судьбу. Что значит del судьбу? hombre, Обычно имеется в ya виду que помощник. nosotros vivimos en una Поскольку живем мы в civilización dominada тысячелетней por мужской hombres. цивилизации, и все Evidentemente, рассматривается todo se analiza альтернативным desde el punto de мышлением. vista masculino. Конечно, вот в наше время вектор Y немножечко durante поворачивается в los сторону últimos años la мужа, situación está cambiando рассматривать y явление podemos analizar la альтернативной situación un poco desde el punto de женщины, vista de la mujer. уровня Y женщин, antes но esto era раньше imposible это было prácticamente. невозможно. Y Все las mujeres относительно было. fatales И вот роковая женщина, ah, которая eran была женщиной, и mujeres она y la была mujer женщиной era un ser humano de второй. segunda. Еще в XIX веке вообще Y враchi считали, antes pensaban что que la женщина mujer es была не un error совершенством de la природы. naturaleza, Это que просто no ошибка природы. tendría que ser así, Этого не должно pero было быть, но вот так naturaleza природа ошиблась и se сотворила equivocó такое y creó несовершенное, un такое ser tan неинтересное существо. insignificante y tan Причем inútil como должна mujer. вам сказать, что в то же En последнее Inglaterra XIX del siglo а, XIX совершенно как am, бы escribían известные numerosos врачи artículos писали sobre el брошюры funcionamiento разные del об organismo организме и в том числе femenino писали y промежуточные, donde decían что que, por это ejemplo, не la обязательно regla гения, не es обязательно гений. То, что возникает, una оно в ocurrencia результате que no tendría que бессилия, ser усталости и obligatoriamente прочих каких-то pasar факторов, cada переедания, mes. например, или Y esto недоедания, le pasa a las mujeres которые por algún являются trastorno никакого de отношения не имели, но alimentación, de события conducta, высокочисленные. de То fatiga, именно etcétera. так все и Y происходит, la потому mujer что estaba женщина considerada рассматривалась como как un ser какое-то muy странное существо. extraño, muy Почему? complicado Ничего в ней de не tratar видела, con ella y muy difícil de и, как entender. говорится, не очень-то оно постигаемое в своих Pero проявлениях. a pesar de esto, Но, durante miles de тем не años, менее, los на hombres протяжении тысячелетий уже periódicamente мужчины то ah, и дело впадали se encontraron зависимость bajo от женщины. influencia В той de или las иной, но mujeres, сексуальная зависимость. dependencia Это была erótica, ментальная sexual, зависимость, mental, психологическая etcétera. зависимость. Но, тем не менее, Y это происходило постоянно. los А вот mitos nos основа всего explican этого лежат, un конечно, в poco el мифологии, origen в том de estas числе situaciones. в мифе En los древней mitos y еврейской, en las religiones в древней antiguas, en las еврейской escrituras религии вполне и до de las этого, religiones как antiguas, бы como en оттуда judaísmo, en Talmud, почерпнуты какие-то моменты, de la связанные cultura с тем, о чем мы сейчас будем говорить, и antigua, внешней, cuentan una еще даже historia que шумерской еще мифологии. Adán Это tenía история una про mujer то, что у antes de Адама Eva, было две жены. porque dicen que Потому что как en Бог el sexto día благословил de la creación, мужчине Dios сотворить creó мужчину и al hombre y a женщину. la mujer. А вот Y уже es más потом tarde cuando он у Адама Dios взял ребро и сделал crea una жену. mujer, crea a Eva Постойте. desde, Значит, a какая partir de la женщина была costilla de Adán. сотворена Entonces, вместо ¿qué Адама? Не pasa? Esta спрашивайте Нового, Господи, mujer, по образу и segunda подобию mujer, женщины. Eva, А уже es su потом segunda появилась esposa. вторая Resulta женщина, que Adán которая была tenía создана antes путем клонирования ребра una Адама. otra mujer. Значит, ¿Y у qué Адама pasó con было ella? две жены. А Resulta куда делась que первая жена? su primera esposa tenía Откуда она nombre de взялась? Lilith. Была женщина по Este имени Лилит. nombre se Имя traduce это del по древнееврейски idioma переводится, в общем, как ночь. judío В como шумерской мифологии nocturno оно приходит y как en la именно mitología antigua ночной, ночное significaba творение. una hechicera
de la noche. Что же это за ¿Y qué женщина pasa такая? И вот con este, очень con много este по demonio поводу Лилит en forma de разных mujer? рассуждений, в том числе в древнееврейской литературе. И вот La когда primera первая жена mujer de Адама, Adán en она el называется alfabeto в так Ben называемом Sira, алфавите Бен-Сира, который создание его que относится está к más o menos no saben la fecha 609 до exacta 1000 cuando года fue нашей эры, может, точно criado, не pero más знают, o menos unos когда он был hace создан, но более 2000 300 лет. años И antes в de Cristo. каббалистической книге Y en la Зоар, Cábala которая в XIII веке, Каббала вообще ее расцвет такой до XIII век. mm, И explican que Lilith, согласно después de abandonar этому, a Adán, она, se convierte расставшись с en Адамом, un demonio превращается в y se демоницу, dedica которая a, убивает младенцев. a Из-за чего же она рассталась с matar a las Адамом? criaturas. Дальше очень ¿Y много por qué придумано abandona всяких Lilith историй. a Например, Nadar, a Adán? когда они Ah, ушли друг от dicen друга, que и cuando написано Dios вот в les Древнем mandó a Писании. vivir Тут же они juntos, начали ссориться. empezaron Они a начали ссориться, discutir потому что Лилит ему constantemente. сказала, я ¿Por под qué? тебя не ¿Cuál era el подумаю, я только motivo сверху de sus буду. discusiones? Адам Porque говорит, не Lilith хочу я быть no под тобой, quiso я хочу быть сверху. ponerse Вот из-за debajo этого del они Adán ссорились, ссорились, y в конце decía que ella жизни не solamente нашли. И acepta tener relación con Лилит él si él estaba покинула encima и y покинула Adán no этот estaba мир. de acuerdo. После Y этого entonces Адам Lilith впал в abandona a пророчество, Adán и Господь ему y дал другую жену, Dios Сиппору. crea Давайте una посмотрим, segunda что же это esposa за para девушка. Вот Adán, una первая у нас esposa есть. Вот это muy Лилит Шумерская. obediente. Aquí Мифология. podemos ver las Которая imágenes, cómo сохранилась до se наших дней тоже. interpretaban la Вот imagen de она Lilith такая, видите, antiguamente. колыбельная женщина, Podemos ver на una груди mujer у con нее как dos будто лапы, serpientes, у ног у dos нее leones голова, en да, sus pies. и так Aquí далее, и podemos так ver далее. una Вот это imagen Лилит. Дальше у нас evidentemente есть más что modernas. такое, это уже более позднее, конечно, время. Es Это un демон demonio несся Лилит. llevándose Когда a она la Lilith убежала от Адама, cuando она ella как бы вылетела в окно, ее abandona a демон, Adán. который унес, и вот она среди Y aquí podemos ver девушек, cómo девальвация se стоит. vende, Но вы часто видите, как часто se продается puede ver que en palma muchos países Анна, vende и una у нас imagen да, como ладошка. palma de la И mano ладошка вот такая опущенная, dirigida hacia и abajo. тут что-то ¿Y qué написано. А significa что же esta домой откуда-то imagen? пришло? Потому что Hay que decir que сначала Adán Адаму no показалось, quería что una segunda пожалуйста, esposa. Богу, что я хочу Él вернуться quería домой, que сбежал. Lilith Он volviera, опять один остался. porque no И quería Бог estar послал за ней трех solo. ангелов. Y Он послал за Dios ней трех envía ангелов, a они tres ее ángeles a настигли buscar a Lilith. у берега La какой-то речки, я не encuentran помню cerca какой. de un Они río ее y настигли и стали intentan уговаривать convencerla, вернуться. los ángeles Она intentan им, convencerla значит, para que категорически vuelva. сказала: нет, Y Адам меня унес Lilith в no, западню. no quiere И volver con Adán. что она не Y будет убивать тех llegan a un младенцев, pacto. Lilith dice возле que которых no будет висеть ангел matará с опущенной вот этой вниз a ладошкой, а написано на этом a los 300 вот bebés, этих самых a los ангелов. niños, Вот это и есть que Шумер. lleven И este вот símbolo дети, de esta которые palma вот de la mano Шумера, donde их иногда están берегли тоже. escritos los И nombres de еще los одно, tres что ángeles во que всех vinieron a этих детях buscarla. на руку Y повязаны también красные existe нити. Вот ah, вы знаете como тоже, una да? Красная нить, superstición cuando не a los знаю, почему niños красная нить. pequeños Вот les из какой ligan глубины en la muñeca de la пропасти mano un hilo этот de оберег color тоже узрели. rojo Но там y nadie тоже уже sabe de были dónde младенцы, viene, подчас уже, pero в viene общем, взрослые justamente были повязаны de la красной creencia que странностью. dicen que Lilith Вот temía el color таким образом, rojo. значит, Esta es una especie de Лилит, talismán которая que protege a los убивает niños. младенцев, ну, вы понимаете, что детская смертность была чудовищная, поэтому Y надо было объяснять ее какими-то otra силами, función
de Lilith, вот эта Лилит, которая убивает otra что idiosincrasia ее пугало? de Lilith, Такая, в общем, ее que фишка. ella Она не давала покоя turbaba a los спящим hombres одиноким мужчинам. solitarios Она mientras не давала estaban им покоя, solos она durmiendo. жила на их Ella теле, в se общем, этих мужчин presentaba en sus был sueños очень y los беспокойный, tentaba тревожный сон с y кошмарами, еще не знаю, с какими en las видениями. tradiciones Поэтому, например, antiguas, в древнееврейской cuando традиции, un niño cumplía как только мальчик 13 получал años, 13 лет, en la родители religión ему judía праздновали celebraban совершеннолетие. Bar И Mitzvah, совершеннолетие он же es считался cuando мужчиной. un Вот с chico se этого момента ему convierte нельзя было en спать hombre одному. y Он hasta всегда esta должен edad был с кем-то tenía que спать, чтобы dormir Лилит siempre con alguien его не para que Lilith обнаруживала. no le Следующий, perturbaba en покажите нам sueños. картинку. Aquí podemos ver una imagen Вот, de а Lilith en el вот arte. уже Лилит, Esta es una она imagen que в искусстве. am, Этот образ inspira de который, alguna forma, конечно, no le очень deja тревожит, очень tranquilos тревожит людей a искусства, la gente потому что del Лилит — arte это y темная los inquieta эротическая por сила, un solo которая motivo, не porque подвластна мужчине, esta mujer которая, no se наоборот, somete a мужчину la voluntad порабощает. del hombre. И видите, вот Y Лилит, она siempre se отвечена representa su медузой. imagen Почему же siempre медузой? rodeada Потому что есть de медузы, помимо serpientes. того, что ¿Y Лилит por могла к qué копью обращаться, esta она simbología? пронизит Dicen рай, que Lilith un обратилась в día se змею, и это convierte был тот самый en la случай, который serpiente, se соблазнил Еву, introduce en el paraíso который y нашептал habla ей con Eva y ответ la от convence плодов от para древа que добра pruebe и zла. el fruto prohibido. Вот Dicen que таким era, образом esta Лилит, она у serpiente нас era Lilith еще вот convertida такая en прекрасная женщина, serpiente. рыжая, как полагается, Y podemos ver el рыжая momento, лилия. es como Она si вот Lilith se женщина смеяться, convirtiera en но в тот serpiente момент, o al когда revés, o превращается в змею dejaba или наоборот el переходит cuerpo de la serpiente крайности. para convertirse otra vez en mujer. Вот так Лилит Entonces, ходит esta по figura черной tan комнате, oscura, tan eróticamente, человечества. muy И potente, вот эта темная эротическая enfrente сила, cuyo перед el hombre которой se siente мужчина muy совершенно impotente, y esta беспомощен, mujer буквально беспомощен, diabólica, она как бы ella правит, está собственно говоря, миром. Потому что dirigiendo она un правит poco las чувствами, mentes, она правит y эмоциями, está она dirigiendo скленяет el mundo, разум, porque a она través de las провоцирует pasiones, a страсти, través de las bajas она pasiones, провоцирует страсти, ella controla a перед los которыми hombres y мужчина los hombres становится controlan teóricamente el беспомощен, mundo y беспомощен, Lilith manipula a los hombres, бессилен. mientras que los hombres Бессилен. quieren ver a las mujeres como Женщина — это seres muy покорное существо. apacibles, Это muy Ева, подумайте на Еву. dóciles. Y aquí podemos ver a Первообразование. Eva, Это esta Ева, mujer tan которая dulce, добродать. que И она no такая должна быть lleva всегда, la просто contraria девочка няшечка, да? a su Начальница hombre. домашнего очага, мать детей, Pero в то же время Eva мать. no es una mujer Именно tan она-то и sencilla, соблазнила Адама, porque а fue Еву Eva нет. quien, Именно ей quien такое seduce простое a Adán, существо, ей ofreciéndole такое уж простое el fruto существо. prohibido. Ева — это тоже Y ларчик для es любви. como una И вот именно это desconfianza, недоверие una женской desconfianza сущности que к Марии, existió недоверие и siempre всегда желание hacia la боязнь, mujer, ждать от нее какого-то коварства, que para los hombres de las чего-то épocas такого, что может antiguas, принести вред. esta Оно как бы для ambigüedad мужчин de la mujer древних y времен el эпохи poder que él было ejerce sobre обоснованием los того, hombres, что они los hombres женщину siempre абсолютно intentaron порабощают в ее желаниях, в ее dominarla, возможностях, controlarla, y в toda ее esta социальной parte роли для oscura того, чтобы вот это que вот posee хорошее, Lilith, то, что в ней que esta есть, и parte то, что oscura все también que está равно presente en todas las присуще ей, hijas для de себя, Eva, у Евы, чтобы это intentaron los не hombres
intentaron dominarlo. Ну Y и la на протяжении веков развивалась самые relación дикие формы. entre Я уже, если мы даже просто скажем hombres y христианство, mujeres викторианский a период veces и отношение к женщине, es то chocante будет cuando угроза для nosotros тех, кто занимается этим leemos кругом, разные novelas o vemos телевизионные фильмы, películas там Джейн Эйр, basadas en las качаем их, нам novelas кажется, какой мир, clásicas de да, época элегантный, victoriana, tipo Jane галантный, Eyre o их переживания, otras basadas en совмещение otras novelas, que parece un реальности mundo и muy реальность тоже sofisticado, эволюции, muy даже в elegante, эпоху. pero realmente las mujeres Итак, vivían un auténtico вот это infierno. постоянная тяга к También женщине, которую representaban мужчина не este может deseo que реализовать, siente это тоже hombre hacia la mujer, este представляется deseo безумным, carnal, también lo тоже interpretaban como представляется как бы culpa de навито la mujer, como culpa de Лилит. Lilith. И Y в то же Charles время Baudelaire в то же время страх escribió перед женщиной. un poema Шарль Бодлер, XIX век, hablando pestes стихотворение. de la mujer, Ты на постель свою diciendo жизнь que в груди ella влекла, está о женщина, о dispuesta тварь, a как atraer ты от a всех medio зла, mundo чтоб зубы hacia упражнять su тебе, все быть lecho para искусной, видать, по seducirles. сердцу в день, таков Y девиз твой гнусный. la Зазывал в глаза única горят, cosa как que бар ночной, persigue как es факелы в руках у фермера conseguir площадной. Зовет victoria, que прихвостней es и una шалуньих especie de обедом, но vampiro непрямой закон que без está красоты неведом. ah, Бездушный инструмент, сосудишь кровь alimentándose de la вампира, sangre исцеляешь нас, но как ты губишь del мир? hombre. Куда ты прячешь стыд, пытаясь в позах разных пред зеркалом, пред зеркалами скрыть ущерб в своих соблазнах? Как не Y бледнее la ты acusa a la перед, mujer перед que размахом quiere зла? Не ah, каким горда llevar a собой ты cabo на землю sus пряла, planes чтоб темный muy замысел могла oscuros вершить y que es природа. Тобою, vergüenza женщина, позор всякого рода. de la Выжженная вновь, humanidad. над Y en ними este глумясь, poema величие de искусной Baudelaire está божественной пряси. concentrada, В этом бодлеровском страстном está стихотворении, concentrado todo собственно el говоря, odio и y сконцентрирован que el весь hombre, la civilización dominada por hombres, собственно говоря, тот sentía hacia la гнев, mujer. который мужская Y cuando цивилизация на estamos протяжении веков hablando de ablación заложила. de mujeres en Более того, países когда мы, например, musulmanes, говорим о y nos женском horroriza обрезании в мусульманских este странах, hecho, pero ну, no hay que сейчас важно это olvidar делать, que en потому что, во-первых, Inglaterra считалось, что antigua женщина también se practicaba недостоин ablación porque цели, и consideraban que esto что podría она perjudicar a la используется salud в del услугу hombre. мужчине. Y no estamos hablando de épocas muy Это antiguas. тоже практиковалось. Y estas Вот, hijas собственно говоря, de Lilith se вот convirtieron más эти tarde en las mujeres fatales, они и стали теми женщинами, con el nombre которых que les han dado. сегодня ¿Cómo sabemos? ¿Qué назвали sabemos de la красавицами, женщинами. mitología? Que utilizando su belleza y su Что мы encanto, знаем в y también мифологии utilizando о la женщинах, debilidad del которые hombre hacia el своей sexo, пользуясь своей la habían красотой, пользуясь perjudicado y благостью hasta мужчин matado? на секс, их Sabemos погубили seguramente que había ну, existido из algún мифологии caso и отчасти de este из tipo, como por истории. ejemplo Может быть, la такой случай historia был, собственно говоря. Ну, какой historia промежуток? de Это Judith история y Юдифи и Олоферна. Holofernes. Итак, ассирийский царь Навуходоносор, он был так одержим своими воинскими завоеваниями, Holofernes era и un jefe полностью militar muy полагался на cruel. своего очень Sus tropas жестокого и llegaron безжалостного a, полководца Алаферна. И вот его войска hasta дошли до Иудеи, которую
hasta вот una ciudad donde vivía существовали, Judith. и Nadie podría resistir a sus tropas евреи, porque они era прижились, потому un что jefe на militar фермах muy противостоять, в potente общем, никто не мог. Он был y действительно очень мощный полководец, él абсолютно безжалостный, он бы никого не vencía a пощадил. todos sus И тогда enemigos. Y очень Judith красивая era молодая una вдова viuda по muy имени bella, Юдиф muy сказала, de что она buenas попробует с maneras. Лаферном sправиться. Y si Если мы будем читать leemos текст Ветхого el Завета, Antiguo там Testamento будет que Judith сказано, что вот она провела pasó у con Алаферна 3 Holofernes дня tres и días осталась y se quedó непорочной. am, Но верится в это во все с трудом, потому sin, что Юдиф sin tener начертила из самой relaciones лучшей íntimas con él, праздничной одежды, pero взяла с собой es служанку difícil de creer. и En realidad, тушками ставит на Judith голове vistió корзину с sus mejores разными galas припасами, y con фруктами su и прочим. sirviente И они отправились в ah, стан Калаферна. Ну, красивую ah, женщину, pidió которая, a судя по ver a historiографии, там ее Holofernes допустили к полководцу. Она сказала, что очень y важное se намерение. ofreció, Она пришла к нему, le dijo a и, в Holofernes que общем, le interesaba действительно como должна hombre. понять, что она пришла к нему как к мужчине. По Ветхому Завету она поставила условие, что она раз каждую ночь он будет ее Según, выпускать из военного лагеря, чтобы она могла совершить омовение в ручье. Она выходила одна, según там возвращалась, но, cuentan насколько las вот crónicas еврейские que женщины él, были Holofernes, и le обращались к dejaba евреям, salir de они campamento para но bañarse en когда el выходила одна без riachuelo. стражи, если это реально Y el было, tercer ибо día, невозможно найти. Holofernes había И на третью bebido ночь, когда был пир у en exceso Алаферна, и он много выпил, и y он organizó сказал своим как una бы cena подручным, y что он dijo a хочет на этом sus пиршестве sirvientes que тоже quería Юдиф. que Причем эта женщина Judith безумно ему esté понравилась. presente Она была en на этом esta, перу, Алаферн много en пил, она esta, ему, видимо, en помогала. esta И fiesta, donde они поселились в Holofernes его шатер. bebió en Покажите нам, exceso. пожалуйста, Y следующую aquí картинку. podemos ver Уверен ли este Джорджино cuadro еврей с donde головой vemos белоснежной? a Такой Judith прямо ренессансный, ya había гармоничный. decapitado a И она Holofernes y обладает parece una imagen чудесной como muy сосудами золотым inmaculada, ключом, muy которым она bonita, muy забила эту бомбу. И armónica, так как-то раз думать, ногой так a красиво pesar del ножкой horror э, del, совершенно гармоничная del hecho. картина Entonces, después de а, esta и fiesta, этой ночью, cuando когда Лаферн Holofernes запел, quedó они с dormido, служанкой отправились к Judith нему lo в комнату. decapita. Следующую покажите нам. Aquí И podemos ver otra imagen de Judith. Ya vemos уже una мы mujer видим другую muy Юдиф. Тут potente, muy 15 лет. apasionada, Вот она, muy видите, какая fuerte, está muy красная женщина, decidida сильная y женщина, как она сжимает peligrosa al mismo рукоятку tiempo. меча. Y en la mano Черные глаза прекрасные, да, вот это лицо такое решительное. está aguantando el Очень красивая sable женщина. con И в то que же время cortará опасная la женщина. cabeza de Она Holofernes. отодвигает голову и Después de дальше спокойно decapitar выходит из a su лагеря. enemigo, Служанка несет в ella pone корзине su cabeza en una с cesta фруктами, y, которые кушает, acompañada por su и они criada, удаляются vuelven a в su сторону casa, Вафика, в a su Иудею. pueblo, Там ликование, donde пиршество, и está Юдиф recibida становится con vítores y национальной con героиней. alegría Посмотрите, desmesurada. пожалуйста, Aquí изображение. podemos ver Вот otro это вот cuadro, es un cuadro de Caravaggio, Караваджо. Это donde ya уже podemos ver поклонник реализма в искусстве. Вот тут cómo Judith показывается, как decapita a отрезается эта Holofernes. голова. Y Вот она. vemos Это не так que, просто. Это требует ah, que no es предсмертной un борьбы. trabajo И она fácil. даже это делает, и Y как ella будто se бы inclina un сама poco так hacia наклоняется, чтобы из atrás нее капелька para брызнула. que la sangre no le Вот salpique. следующую покажите нам, Y aquí пожалуйста. podemos ver otro retrato, es otra А Judith. здесь мы
Esta ya es una época Вот moderna. это уже Ah, новое Estamos время. hablando de Климт, Klimt, который был que había художником am, австрийским, Климт, absolutamente и он, собственно cambiado говоря, la совершенно psicología перевернул все de los представления personajes. о Aquí podemos ver психологии a Judith изображаемых на muy портретах diferente. Judith людей. Вот эта картина «Юдив» с головой Лаферна está llena пронзит de este золотом. cuadro, Это está на lleno самом de медленно. Он вообще oro, все láminas время de oro. золотой фон сверкающий. Y aquí Такие podemos ver una mujer блистающие, с орнаментами absolutamente причудливыми. Иногда были орнаменты с poderosa. длинными Es орлами. una И diosa. вот эта вот женщина, Y которая ella se está вот, apoyando con una mano вот она опирается рукой на эту contra голову la Петра, pared o el который quicio видит de la внизу, puerta, как de una нечто forma muy совершенно ligera. случайное, Y нечто podemos ver совершенно то, на что не стоит обращать внимание. qué Фильм poderosa был es. снятый, в то же время пьеса была Y aquí написана podemos «Женщина, не стоящая ver esta внимания». Вот interpretación здесь a фильм Judith Климта, собственно говоря, это en la женщина época не más стоящая внимания. contemporánea. Вот это уже новое время. И, собственно говоря, Y Юдив aquí, ¿de это qué nos точно está так же hablando esta можно сказать, historia? что это тот Sobre миф, el который poder, также входит в плоть и sobre кровь el poder de la цивилизации. belleza Это femenina опять о y sobre коварстве su женской traición. красоты, о ее Eh, убийственном коварстве. Judith no solamente es una Конечно, Юдив asesina, ella коварствует. cambia la Она historia. не просто убийца, Ella но había она еще vencido al историю hombre повернула. más poderoso Хотя de la потом época Навуходоносор все равно завоюет y Иудею. lo Это будет venció потом. con Но su она историю astucia, повернула. con sus Она buenas одержала самого maneras сильного y su мужчину fuerte на то carácter время. И y una мужчину determinación женской хитрости, colosal. ласки и Porque si hablamos характера, de las mujeres vamp, и колоссального anominadas целеустремленности. mujeres vamp, Потому что ah, женщина вам que по-настоящему no вамп. es una Это не mujer та женщина, которая que предается solamente там se dedica разврату, al скажем, у sexo, Нана, у Золя. pero este Такое tipo de тело mujer es золотистое, да, solamente, которое вожделеет ah, мужчины. Но son сама solamente Нана, она mujeres que может. quieren obtener Она máximo может. placer. У нее нет цели. Pero Ее si цель в estamos жизни просто hablando получать de удовольствие. mujeres vamp, Это не mujeres таковая fatales, женщина. mujeres Это не vampiro, женщина a вам. diferencia de Потому estas что у ah, женщины вам, mujeres у вампира, voluptuosas таковой y que женщины, perseguían у нее solamente всегда есть el жесткая, placer carnal, четкая este цель, tipo de mujer, la которой auténtica она идет, mujer fatal, mujer которой vamp, она добивается. ella tiene un Вот это objetivo вот muy настоящая concreto женщина роковая, y sigue а не просто hasta тело, conseguir которое вызывает у мужчины su objetivo. вот такие эротические спазмы и желание схватить, подмять, а потом La его belleza доедать. de la mujer, evidentemente, Это siempre другая история. se realzaba, siempre era un objeto de Ну, женская inspiración, красота, motivo de inspiración. она, конечно, воспевалась всегда. Она Y воспевалась, como ее escribe сила, Roxanne, ее сила que la mujer con su belleza всегда, es más fuerte que cualquier dios, как cualquier Рансан acero написал, пред y женской cualquier poder. красотой мужчины Evidentemente, en las сердце obras de arte, она сильнее богов la и belleza de la короля mujer Италии. era un elemento muy Поэтому importante desde el punto de vista естественно, emocional, в educativo, etc. произведениях искусства Si hablamos красота de это Grecia был очень antigua, важный ya que и estamos эмоциональный, hablando, и воспитательный, и estamos прочее, прочее, hablando прочее момент. de Ну вот ah, из Древней Греции мы уже historias прошли по древнему antiguas. миру, Aquí vemos la по imagen Библии, да, de и из ah, Древней Греции. То, что hermosa прекрасное,
Afrodita, Афродита Кницкая. Это я только не вижу ее голову. pero ¿quién era la mujer que Можно еще sirvió опустить немножко? esta Afrodita de Knit? Solamente se conserva en una Правда. copia Вот. romana porque Ам, el Посмотрим. original fue destruido Кстати, durante Афродита Кницкая el сохранилась только в римской копии, asalto de потому что turcos a подлинник, он Constantinopla. Y сгорел aquí во podemos время ver пожара, esta copia muy когда fiel. турки брали Константинополь. И ¿Y quién сохранилась era только la очень modelo? подлинная копия. Esta И era так mujer llamada Фрина. Friné. Фрина послужила моделью для Афродиты. Фрина Era была четвертой había византийской копией. nacido cerca de Фрина была Grecia, гетера. era una hetera Фрина была гетера в Афинах, y era и famosa она, por su собственно говоря, была belleza y por образцом ah, красоты la для belleza de великих su cuerpo. художников Ella Афинской эпохи. era amante de И muchos hombres включая сюда и poderosos Проксителя знаменитого, да, и Апеллеса, y и другие el знаменитых скульпторов escultor Древней Греции, Praxíteles которые именно ah, хотели la había utilizado подражать varias брать veces como моделью modelo именно para ему, sus потому что esculturas. ее красота, La абсолютно правильная, perfección, да, la очертания, belleza правильные черты en лица antigua очень Grecia era поражали, muy что ценилось valorada. очень в Греции. Estas Вот такой proporciones de la небольшой cara con la nariz который имел ideal, las одно proporciones de измерение su cuerpo от лба consideradas ideales en la 9 antigua пядей, да, Grecia, размера eran примерно muy valoradas ладони y muchos половины. И все artistas пропорции ее la тела querían como всегда modelo. Por сделаны eso совершенно идеально. Frené era, И поэтому, а, м, am, поэтому estaba muy Фрина была solicitada. так Y como ценна. habíamos Но dicho, она была Frené гетера. era Что значит гетера? hetera o В общем, etaria гетера, а еще она не была griega. рождена ¿Y рабыней. Это тоже очень важно. qué quiere Потому что decir гетера, etaria? Era una рожденная mujer рабыней, она не que no будет estaba casada y теми vivía de привилегиями, una которыми forma пользовались libre. гетеры, Las которые mujeres рождены были от casadas eran свободных prácticamente гражданских. esclavas de sus maridos sin Гетера, serlo. в отличие от Ellos замужней no habían женщины, salido prácticamente достаточно nunca свободна. de su Замужние женщины в Древней Греции были рабынями lado в довольно femenino, nunca очень блеском. participaban en las То fiestas, есть они практически не en las выходили из cenas, en las семьи без conversaciones junto половины. con sus Они не maridos. имели La полной única función династии. era darles Их hijos. только в театр No пускали во tenían время торжественных derechos, праздников. todo, Они не принимали участия в мужских разговорах каких-то. toda la Требовалось casa, только el одно — dinero estaba en рождение. las manos И все. de Никакими sus правами они не maridos, пользовались. mientras que Всем heteras o распоряжались мужья, etarias, и имуществом, que и se личным podría имуществом decir que всем era распоряжались una мужья. especie de А вот cortesanas de гетеры, muy то alto есть мы бы standing. сказали куртизанки, Ah, они pero no era muy пользовались fácil de просто по convertirse en сравнению с etaria. замужними женщинами Etaria огромной свободой. tendría, además Но de стать tener гетерой una не так просто. Чем она belleza física, отличается от tenía que ser una mujer проститутки, muy строго говоря? educada. Гетера должна Ella быть очень tenía хорошо que образована. Гетера должна уметь занимать saber своих гостей tocar интересной instrumentos, беседой cantar, и bailar, содержательной participar беседой. en Гетера las должна, discusiones filosóficas, присутствуя на философских спорах, она hasta высказывать и saber свое de economía, просвещенное мнение и так далее, porque и так ella далее, и tenía так que далее. ser no Тогда solamente una она может compañera заняться sexual, литературой, sino una сыграть в любом acompañante искусстве, para и в экономике pasatiempo тоже, del hombre, para и darle в экономике, conversación потому что надо быть собеседницей. y ser con él de tú a tú. Гетера, в принципе, может Y a выбирать diferencia de своего una спонсора по prostituta, собственной воле.
además de su alto Ну, nivel наша Фрина, например, cultural девочкой была очень y прыткая. erudito de Она, собственно educación, говоря, не отказывала себе в ah, плотских las радостях. etarias Ведь было у tenían Людовика очень derecho много de любовников. И она no, была знаменитая, потому no что dormir con los hombres que no les действительно gustaban y no с ней pasaba было nada. очень интересно. Y С ней было existe очень como интересно. una leyenda Поэтому это все два в одном que флаконе. cuando uno de los... И ah, sí, это mire, может быть, pasemos ну, a la наверное, al все-таки, siguiente cuadro. что Es una когда fiesta отец dedicada взял a ставленников Poseidón. любовников Aquí podemos ver la Украсьте нам, пожалуйста, gente que следующую celebra картину. esta festividad. Это Este cuadro estaba Фрина на празднике pintado en el Посейдона. siglo XIX, Видите, она стоит XIX обнаженная y вокруг, es un тут вот poco это праздничная interpretación толпа, которая libre идет от de храма, la и так далее, и situación так далее. Конечно, histórica de que estaban картина reflejando en лучезарного sus лета, lienzos. конечно, все Pero это realmente фантазии las художников на тему etarias праздников Посейдона и estaban фринской красоты, но красоту эту invitadas a действительно diferentes сглазили. Она fiestas принимала участие в y мистериях на праздниках Диониса и позволяла podían себе permitirse то, cosas что, que в принципе una сказать было mujer нельзя, потому normal что no se она podía могла permitir. как Podría бы с soltar какой-то algún иронией сказать, comentario, да о каком am, празднике, а, как бы о algo какой-то истории irónico, про y en богов. caso Она de просто позволяла в Friné, силу своей le jugó una суперприродности, в mala силу того, что она pasada пользовалась большой porque свободой. uno de И los вот это в какой-то de момент sus сыграло против нее, admiradores la потому что acusó de один из herejía. оставленных любовников ее обвинял También в предательстве, даже в том, что она la считала había свою вину. acusado Ну, это же вообще было de смешно. Не varios, было на самом деле вреда, но тем не varios менее. como Дальше, delitos. что Y она sobre todo соблазняет muy мужчин grave era и el ведет к tema de непрозрению, и herejía еще, y еще, еще, blasfemia. еще. В общем, на нее, Y особенно вот в душегубстве, это уже, la juzgaron, это уже было pero смертельно. И Фрине пришлось предстать перед la Ариабагом defensó un судом. famoso Но orador, ее защитник, Hipérides, он y сделал таким образом. cuando Покажите нам, пожалуйста, él следующую картину. estaba durante el proceso Он в de, какой-то момент, ah, когда судьи уже durante el были juicio, cuando пьяны, su defensor кипели злостью и вот-вот notó должны были que вынести приговор, no estaba он seguro de сдернул с su нее victoria, покрывало, él и она предстала quitó перед la capa que Ариапагом в cubría el суде cuerpo обнаженная. de Ну, Friné, судьи, как правило, были y уже все-таки в возрасте, в los молодости. jueces se И quedaron тело ее было так tan прекрасно, что impresionados por казалось, что su разве может belleza, такая por la красота belleza de su вмещать cuerpo, в себя порог? Собственно que говоря, se это quedaron же философия древних absolutamente греков, что прекрасное impresionados, тело porque según las прекрасное creencias de лицо los не griegos, un могут cuerpo таить perfecto, в себе una cara порог. perfecta, no puede ser, И тогда no puede схватывая все contener обстоятельства ningún из mal. Фрины, Y ее entonces обвинитель был ella посрамлен. fue declarada no Что culpable. там было, никто не знает. Вроде Y какие-то такие вот были ella переговоры, что estaba, был такой суд si фантом, podríamos decir, en activo, когда estaba, era Михаила muy Панчини popular hasta подсчитали, что una Фрине к edad тому времени bastante должно было быть avanzada, sobre 50 todo por лет. aquella época Вряд ya ли ее тело había tenido сохраняло hijos, такую же y, физическую упругость и красоту, тем более pero у нее seguía были дети. siendo, Но seguía тем не менее, conservando durante вот mucho теперь tiempo такой миф la belleza de su о cuerpo том, y de как su rostro. красота, как Y дочь aquí Египта, podemos собственно ver говоря, cómo женщина, esta которая mujer había vencido al повелительница tribunal секса, y había повелительница эротических желаний мужчин. derrotado То todas есть она las повелевает своей acusaciones a красотой, través de как su она своей belleza. красотой победила этот Evidentemente, строгий ¿cómo Ареопаг и его podemos страшные no prestar обвинения. atención a la mujer tan famosa como Cleopatra? Ну, конечно.
Aquí podemos ver a Elizabeth Taylor interpretando a Cleopatra. Era una mujer muy notable, hermosísima, muy, muy inteligente, que había dirigido las vidas y los destinos de varios hombres. Se había dicho muchas cosas de Cleopatra. Habían dicho que era muy promiscua. Cuando César la conoce, ella tenía 17 años y tenía tantos amantes que ya no se podrían contar. Que ella había tenido amantes, unos jóvenes más hermosos, jóvenes que solamente pasaban una noche con ella y después ella mandaba a matarles. Estos eran los rumores. Cuando César conoce a Cleopatra, Cleopatra era la hija del zar Ptolomeo, que todos tenían el mismo nombre, todos los chicos, los hijos eran Ptolomeos y las hijas Cleópatras. Nuestra Cleopatra era Cleopatra séptima. Y él pone del jefe militar a Ptolomeo y cuando la dinastía de Ptolomeo está dirigiendo el imperio durante 300 años. Y cuando hablan de color de piel de la Cleopatra, no sabemos, pero seguramente ella era de tez clara, porque de origen esta dinastía de origen eran griegos, a diferencia de los egipcios. Y en el momento cuando César se encuentra con Cleopatra, que tenía 17 años, con esta edad ya muestra un ingenio muy notable, porque ella tenía que huir con su padre. Кстати, чудеса изворотливости и хитроумия, потому что они с отцом вынуждены были бежать. El Ее там hermano y la увели hermana в tenían Египет, que estar они en el признали в своем trono египетские законы, juntos и y на престоле hubo должен был lugar сидеть una discusión брат и сестра. uh, Родные брат и сестра relacionada должны con были el быть царем poder и царицей одновременно. um, И ее сидел ее брат, и там произошла междоусобная вот такая свара, в которой принимали участие и дочери Арсеноя и y Береника, cuando llegaron los сестры romanos, Клеопатры, ella и quería братья Арсеноя и pedirles Береника. ayuda, pero ¿cómo podía acceder a ellos? Que la matarían И enseguida. Y теперь existe ей una не leyenda было ходу в que ella дворце, pidió que le и, envolvieron и она хотела попросить помощи. А как пробраться? Ее бы тут en же una убили. alfombra И y la по trajeron como горькому regalo легенде она para César. попросила слуг завернуть ее в ковер Pero hay и принести во otra дворец, ну, versión как бы как que подарок. ella se esconde Ну, почти dentro de наверняка un тут и saco сохранилось de ropa уже у limpia. A lo mejor no es tan древнейших espectacular, историков, tan что romántico, мешок с золотом pero igual de она eficaz. берет Entonces, просто sea мешок с золотом, и alfombra o это un для нее saco con чистое ropa признание limpia, в дворце Cleopatra Теодосии. aparece en el И palacio так delante del логично, César но также y él хитроумно. se queda И к absolutamente полному изумлению Цезаря она impresionado вылезла из ковра, из мешка, por неважно откуда, ella. и началось
Y además de las leyendas sobre su promiscuidad, hay que decir que ella hablaba y leía en 8 idiomas. Había estudiado astronomía, física, matemáticas. También tenía un gran conocimiento de naturaleza. Ah, Podría ser como equivalente a zoología o biología modernas. Математика, обязательно математика. Еще мы скажем знание о Ella también природе, le химия gustaba mucho и так далее. Значит, это была ah, биология, todo relacionado con la национальная cosmética y зоология, las да, recetas de которые cremas y содержают pociones que utilizaba ella в себя todavía se такие utilizan. Y si estamos Дальше hablando она de очень remedios увлекалась cosméticos, косметологией. И, estamos кстати, hablando de рецепты alguna manera Клеопатры de сохранилось química. несколько рецептов, которыми до Y сих пор пользуются косметологи, entonces, которые si крема, estamos БАДы и hablando de так далее. una joven Она de специалист 17 в этом, años значит, это con египет. todos estos conocimientos, Поэтому, когда podemos пошла эта sumar терапия dos y Брейднет, dos которая с утра y до no le ночи quedaría кормиться tiempo para вот этой pasar силой las излучения noches свойств en и стать одной orgías. из самых образованных женщин своего Seguramente времени, esto eran других rumores вопросов, un poco естественно, mal intencionados. не было. Aquí podemos ver un Женщины, cuadro a través del siglo скажите нам, женщины XIX, были? cuando podemos ver a Cleopatra que está Весело сказать, contemplando 19 al век. joven con Это quien había фантазии pasado на la тему noche вот y Клеопатры, lo han как asesinado y взор lo van a tirar бывает su cuerpo. очередного Es muy победителя. espectacular, Поэтому вам pero no воздастся, sabemos если si посмотрите, tiene но algo de правды cierto в этом esta никакой. historia. Эта роковая Evidentemente, ella женщина, no era muy она inocente славилась y тем, что para она conservar конечно же, была el poder y правительница, и conseguir вообще к sus этим victorias частным политикам tenía que она прибегла acudir очень también редко, потому что y они с a мужем вместе engaños y казнили старшую asesinatos, ее сестру pero Арсению. era bastante Убили normal para la época. ее мужа-брата, которым она была на престоле. Она тоже Ella должна была выйти замуж за tenía младшего, una которого hermana убили que на дне, fue también который потом ejecutada естественно, ya то, что por произойдет потом, el скрывать orden эту de la историю, почему Cleopatra. никто не Ella ей не era помогла, hija de su правду época, тут pero вопрос no открытый. Но es была еще сестра am, Эгипта, которую por казнили eso по que le тому llaman же mujer fatal. приказу Клеопатры. Поэтому, собственно говоря, она была Cleopatra высокой. realmente, si estamos hablando И de у mujer fatal, него hablando de fatum, появляется del destino, Cleopatra había cambiado роковой el destino y la historia de гибрид. países, porque ella Совершенно в другом um, мире. influía Клеопатра mucho действительно меняла en будущее. los hombres que Она um, управляла странами. Она управляла determinaban женщинами, которые управляли las странами. historias Не la случайно historia Цезарь de estos не países. так долго Con прожил в César Египте. ella había Клеопатра успела родить ему tenido un один hijo сына, но он y уехал и después, уехал. Но, ah, тем не менее, al связь cabo de Клеопатры unos и años, мужа cuando не César pidió su прекратилась. Она стала presencia, ее царицей ella в Египте. И viene когда a она verle en Roma. вместе Él había с alojado en Целуцей, Roma en una которая villa спустя несколько лет она hermosa приехала в Рим, вот этот знаменитый мартовский con день, un когда hermoso Цезарь jardín, погибнет, mientras то он ее César поворачивает, estaba casado. он ее Y разместил este hecho provocó внутри una ira прекрасной de виллы los с romanos великолепным садом, en чем contra было бы, de если бы не была Cleopatra. жена Ella президента, no era которую он как бы ciudadana проектор. Но de у них Roma, был no бешеный podía ненависть к Клеопатре, vivir, alojarse которая не en el centro захотела de Roma, разжигать solamente podría столетия. vivir Потому что, fuera во-первых, de las она murallas была de не Roma. гражданка La Египта. Она consideraban не имела una права mujer ночевать promiscua, una на mujer que территории rompe Рима, только за его пределами. familias, Она que lo стала había в центре экрана, seducido a в César замечательном дворце. y Она была
развратница. Она Ah, была todas развратницей, estas которая уводила historias Цезаря de в нечестивые de и так sus далее, и так далее. apetitos И вот sexuales y de эти su сплетни promiscuidad у se Клеопатры crean en о esta странной época, развратнице, они, creados собственно por говоря, тогда los и romanos. родились. Cleopatra vive en Действительно este были раскрыты palacio две, hasta которые потом que el касательно César fue уже apuñalado en el исторически Senado отмалых, как y литературу, entonces там, скажем, они, ella con su hijo но Cesarión тем не менее, она очень abandona Roma порядочно живет в этом дворце до тех пор, пока Цезаря не y убивают на заседании Сената. continúa И тогда она покидает вместе с этим gobernando en особо Egipto. Hay que названившись decir que Женевой, ella era она una покидает gobernante Египет, покидает muy Рим. Она inteligente, покидает sabía Египет. И de следующим образом economía, она правила mostraba Египтом. unas cualidades Кстати, que, она была llamadas толковая masculinas, правительница. para dirigir el Она país хорошо con занималась экономикой mucha страны. sabiduría. Y Она luego занималась aparece Marco Antonio, que era обеспечением военной mucho мощи más joven и que César, проявляла y абсолютно entre Cleopatra y мужские Marco качества Antonio в surge управлении страной. un Дальше acuerdo, появляется Марк una Антоний, relación, вот того además de una замечательного relación молодого amorosa, pero Цезаря, который además уже был eran склонен colegas, eran к моложе aliados. Цезаря, и между ними Juntos возникает союз. ah, ella Причем это gobernaba, союз, él который как бы, в conquistaba, общем-то, идеален, потому что tenían, они действительно друг друга discutían любили очень sobre страстно, и в то же cómo время tendrían они que были actuar. Era соратники. una alianza Они entre были una соратники. mujer poderosa Они y un hombre вместе правили, он militar воевал, exitoso. она Ella правила, они tuvo dos советовались вместе, hijos все con это él было. y И это именно finalmente такой estaban. идеальный союз сильной женщины и сильного мужчины. Когда говорят, что вот уже на протяжении, она ему родила двух Dicen que al сыновей, final ya tenían когда говорят, solamente что eran вот amigos, pero no учились sé уже hasta qué на punto es протяжении лет, cierto, porque уже чисто justamente были только ah, деловые ah, как бы Marco отношения. Но Antonio это вряд ли так, le потому что, jugó собственно mala говоря, pasada Антония и la возбудила страстное pasión отношение que Клеопатры, sintió por потому что Cleopatra y fue когда su было чувство perdición. стремленно Y мельчающее, no эта sabemos битва qué была pasó, на alguna воде, а información у durante cuando Антония ella очень tenía хороший que был dar муж, который был apoyo con su командуемый Клеопатрой. flota, Но в am, один момент она o чего-то había legado una испугалась. orden Так как equivocada и o непонятно, Cleopatra ему, se видимо, ей asustó por донесли algún motivo ту y cuando информацию, Marco что они Antonio где-то vio проиграли или que что-то. la Она flota de повернула в бой Cleopatra голову и dio media бежала с поля vuelta боя к y, Антонию. Антоний y этого не видел, marcha, он ничего не проигрывал. И что он делает? Он дает él сигнал уходить с поля боя piensa и que двигаться следом pierde за la batalla y él Клеопатрой. Конечно, это se говорит о suicida. страстных отношениях между этими людьми, которые уже много лет вместе. Много лет вместе. Él И, se собственно говоря, suicida кроме cuando кончая на le traen la побоище, noticia diciendo que признались, да, Cleopatra ha muerto. Цезарю Октавиану, и Y он no era кончался. И verdad. когда Cleopatra en появляется este закон, momento estaba en el hermoso Наивс palacio que падает, habían когда ему говорят, что он узнает, что construido она умерла. Она para совершенно не умерла. vivir los dos juntos. Она со своими служанками Y заперли себя Marco в Antonio se гробнице, suicida которую она pensando построила que специально ella для них muere двоих, чтобы они y смерти не мучились. И когда Marco узнает, что она Antonio жива, pide где она должен que носить lleven su ее cuerpo junto a гробницу, ella para он ser там enterrados умирал. Понимаете, juntos. Y aquí конечно, podemos ver это же la судьба imagen совершенно незавидная. А теперь давайте De посмотрим на ее Cleopatra жизненные достижения. tal como fue realidad, Вот, no en los пожалуйста, cuadros это же ni interpretado Клеопатрины por Elizabeth жизненные. Taylor. Можно ¿Y ли qué назвать vemos ее aquí? красавицей? Es una mujer absolutamente Оказывается, что в con роковой una женщине cara то, что no называется especialmente идеальная hermosa красота, y она совершенно не важна.
hay que decir que la Мало-помалу, mayoría de las mujeres Лилит, я бы сказала, am, огонь независимости, importantes, страсти, grandes разгула amantes, отношений, grandes mujeres, которые no у eran них ah, горели. И про necesariamente Клеопатру bellas, тоже пишут многие pero ella era исследователи muy ее жизни о inteligente, том, muy что она buena не была conversadora, красива, но tenía она была muchísima carisma, великолепная pero собеседница, no es un belezón. что у нее был чарующий Y голос. Ее было los очень hombres приятно слушать даже, tiraban что a она sus была pies очень обходительна, что и так países y далее, и так reinos. далее, и так далее. Но вот красавицей Y pues, antes habíamos общей hablado жизни нет. de que las mujeres fatales tienen А мужчины siempre un клали к ее ногам objetivo y царство. realmente Cleopatra había tenido un И когда мы objetivo говорим muy о grande, том, muy что ambicioso, роковой женщины всегда pero цель, ella конечно, no utilizaba Клеопатра estos двигала целью. objetivos en contra de su Это pueblo, властолюбие, porque hay crónicas это быть que первой se среди conservan своего y que народа. explican que ella era muy buena Но reina, que gobernaba мы su скажем, país что она am, употребляла para ее conseguir la достаточно много. prosperidad de su pueblo y Римские durante su да, reinado писали, Egipto и свидетельства prosperaba. сохранились, что она была достаточно мудрым правителем, и что Египет богател в годы правления Клеопатры. Y podemos С ее hablar гибелью вот horas y окончательно horas материал sobre материал независимость, Cleopatra ну и начинается y sobre другая otras история. mujeres Начинается другая история, более importantes de логичная. la historia. Итак, Y ahora estamos hablando de los personajes и, mitológicos y históricos. конечно, говорить можно Y para бесконечно. poder tener Говорить una можно idea бесконечно о más Клеопатре, clara о sobre всех este этих fenómeno, женщинах. Но сейчас мы как бы podemos бегло ver проходим que по estas mujeres персоналиям como мифологическим Cleopatra, и историческим, для того, Frine, чтобы составить себе ellas vivían en una какое-то более situación четкое de представление cuando no об этом existía народе. libertad de la mujer. Pero a И pesar вот de смотрите, esto, эти ellas se женщины, sentían libres, Клеопатра та же, se да, sentían libres por dentro y Фрина por тоже, eso ellas они, собственно conseguían una говоря, живут libertad в ситуации también, тотальной no solamente dentro, беспомощности. sino fuera. И тем не менее, Esta они guerra внутренне entre los hombres свободны, y las и mujeres поэтому они ah, добывают себе и свободу por внешнюю. las mujeres siempre Так на протяжении durante веков toda la historia все quieren время шла conseguir su propia independencia, que война demostrar que no между es una мужчинами persona de за segunda, que tiene la misma независимость, validez y los за право mismos доказать, derechos что que los женщина hombres. не только Es lo понятный mismo que второй или hacía третий Lilith. класс, как ее считали También podemos антропологи, recordar una что она mujer такая же личность, impresionante самостоятельная, имеющая право на свое de la место, на Edad свои Media, Eleonora действия в этой de жизни, Aquitania. как и мужчины. Ну, то, чем занималась Les Лилит, собственно aconsejo говоря. ver la película León en Например, мы можем invierno. вспомнить еще одну великолепную женщину из средних веков, героиню. Это Алиенора Аквитанская. Это все исторические персонажи. Хотя я вам очень советую посмотреть старый También прекрасный фильм «Лев зимой» с existen Кэтрин diferentes Хепберн в главной роли. representaciones У нее teatrales Кэтрин en Rusia. Yo pienso que les Хепберн podría в главной роли. interesar. И Y estamos hablando de Leonor потрясный de «Лев Aquitania. зимой». Estamos Я hablando de приглашаю Francia, позже siglo на этот XII, театр посетить Provenza, России. y Ну, estamos театр hablando de недавно нашелся. Aquitania. И Esta región era una de поэтому, las regiones поэтому будет más очень ricas любопытно. de Francia. И Era una для región Алиенор Аквитанской, independiente. значит, это Ah, Прованс-Тур. el Франция, dirigente это era Прованс, el duque de это Aquitania, tenía Аквитания. una Аквитания была hija богатейшим Leonor, регионом.
Él había Франции recibido una политической, educación независимой, muy правитель excelente, британский, у которого similar было a очень Cleopatra. Él голеновое hablaba имя. varios idiomas, Она, am, собственно говоря, видимо, из всех детей am, одна осталась. Дети же умирали все. sabía Это de была очень любимая ciencias дочь. y además И era muy она hermosa. получила Cuando ella фантастическое cumplió воспитание. 17 años, su padre Почитайте la Клеопатру. casa con Множество языков, наук, искусства Ludovic и ah, так далее, помимо того, что она VII. была очень хороша собой. Она была Evidentemente очень хороша la собой. casan sin su Когда ей consentimiento. исполнилось 17 лет, La Жозеф Теофританский, ее отец, быстро familia выходит замуж за французского de Leonor короля se Людовика hace XIV. todavía Это más было, собственно говоря, 20 лет назад. fuerte Ее y выдают замуж, естественно, ее не спросив. Francia consigue И unos, семья ее unos становится еще territorios более знатной, еще y более después de la muerte de влиятельной, su padre, а Франция получает Leonor se земли Аквитании, convierte en другой propietaria отечественной, de toda в отличие от Aquitania. французских земель. Y gracias al И código в том же году prenapoleónico, отец с en девочкой aquella época умирает, en и Francia, она становится las mujeres podían наследницей heredar de всей sus padres, Аквитании. porque, por ejemplo, И en Inglaterra, слава богу, во Франции даже еще до кодекса después de Наполеона la muerte все-таки женщина могла del, получать del padre наследство от своего отца или мужа. o de su Уже по marido, более las позднему mujeres e hijas no десятилетнему heredaban nada, официальному todo heredaban закону los parientes de смещается, la línea del что padre o жена del marido. получала Y la ничего, situación en когда Aquitania del умирал ее siglo муж X, или когда siglo умирала XII дочь, era потому что diferente, все y Leonor становится empieza a просто gobernar им sus уже. tierras, lo que añade Является без más мужчины. influencia a su И очень marido. часто женщина оставалась просто в нищете полной. Это высокое Pero питание в hay que 12 decir веке. que Luis В общем, короче VII говоря, она no сама era una желает управлять persona muy своими carismática, землями, era muy и это depresivo, era еще como больше почета poca прибавляет cosa. ее мужу. Am, Но надо Ella decía сказать, que en lugar de что casarse con un женщина hombre, быть se casó con правителем un ну, monje. очень не Ella ободряет. tuvo Он был dos беспристрастен, hijos con él он был y очень finalmente su умерен, relación он был se мрачен, deterioró он был mucho страшно y религиозен. И она даже finalmente сказала, se что когда она divorciaron. выходила замуж за мужчину, я Para вышла замуж за Бога. Luis Вот этот VII брак был ей не очень счастлив. Она tampoco родила le ему interesaba tener una mujer tan 20 лет, да. fuerte, tan И, собственно activa, говоря, que se отношения burlaba разладились un poco совершенно. И их развели. de, Людовик тоже, ему эта del живая и carácter de su требовательная marido. и Entonces, самостоятельная жена тоже была совершенно, в общем, неинтересная la и acusaron de no ей poder любящая darle его. hijos И varones y последовательно, se она не могла divorcían. времени дожить. Y ella Поэтому se casa как бы ее обвинили в том, что она не может любить мужчину, finalmente и con они развелись. А еще Enrique II de раздулся Inglaterra, тот же скандал. que Она es выходит замуж. 11 años Она выходит más замуж joven que за ella, que Генриха provoca un gran XII. escándalo, pero ellos están Генрих muy стал enamorados. немец, который младше ее Enrique, аж además de las fuerzas, 11 лет. además de las tierras Это que просто tenía, скандал. Но плевать им на этот скандал. hay Они que decir безумно que en друг в друга aquella влюблены. época Оба молодые, am, красивые, Inglaterra tenía сильные. muchas tierras en Francia Движение y los успеха. nobles hablaban Помимо того, solo en что у них francés. свои El idioma inglés во era un Франции idioma del собственники были. populacho. А надо сказать, что Y англичане, они, gracias ну, a завоевать este их было трудно. matrimonio, И, собственно говоря, до сих пор английский Enrique вошел se в общий convierte французский en una понятийный persona язык. todavía más Английский influente. был язык простонародья. Ya Но podemos он quitar таким la образом Cleopatra. еще Аквитания в Y сфере его se convierte en un rey интересов. И, короче
muy influente, muy poderoso. У нас нету Y todo картин está muy вот я bien. просто Y убираю ella le da того hijos Клавдинора. uno Если detrás de сохранить otro. хорошо, Tienen потом 4 возьмем hijos фотографию эту varones, и сделаем pero чистый en портрет. algún И вот momento таким su образом relación он se tuerza становится porque él, очень могучим ah, королем. sin Здесь второй decirle nada a Владимир. su esposa, ah, Но все como прекрасно. И она рожает ему сыновей одного за другим. 3 сыновей, 4 сыновей подряд. А, Но в какой-то момент отношения портятся, потому что él он тайком от нее como hipoteca заложил una часть parte Аквитании, de, своего правления. empeña una И parte когда de она об этом Aquitania узнала, она была y ella страшно no se оскорблена, lo потому perdonó что porque Аквитания это Aquitania была era ее su отчина, tierra это была ее natal. земля, любимая, Y la relación и которую она se получила от convierte своих предков, prácticamente превращается en una в guerra вечную política entre любовь. hombre y mujer. И начинается Y Десятый год, finalmente ah, Генрих начинает la казно гулять, потому что он долгое время был очень известен. confrontación Казно entre гулять ellos начинает, и, llega a значит, un там punto начинается такая война. que Начинается война не само Enrique la с войсками, а просто политическая война. manda a И, в общем, в конечном arrestarla итоге y страсти la encierra en довольно охладились, он una torre отправляет ее, ее am, арестовывает, отправляет con ее, comodidades, pero ну, está по-тихому, recluida по-тихому allí. не скажешь. Но, в общем, он ее Y держит под арестом. después Там, de la правда, только muerte разрешают на de свой последний Enrique изгой увидеть, а II всего разрешают. И y привозят ее в está Елизаветский дом. А подрастают дети, en любимые este его momento está дети, будут reinando королем Кастилии и Richard, Леонци. Ricardo И, Corazón de León, собственно говоря, pero estaba más потом interesado en las после batallas. смерти Генриха она возвращается. Ричард уже король, Finalmente, государство совершенно другое. Ricardo Ему бы только повоевать. Он воюет в крестовой muere en una палатке. batalla. Все эти годы am, Элеонора правит Reina el государством. segundo hijo Причем que правит очень, tiene очень сильной am, рукой, но не algunas жестокой, batallas que очень pierde y мудрой pierde рукой. И так продолжается muchas существовать, tierras. пока Y мать mientras королем tanto, Leonor становится сын está Иоанн, который был retirada, está безыменным, viviendo у него неудачные separada войны, он не y сражается часто. está reuniendo И, a в su общем, Элеонора alrededor уходит от государства и diferentes выбирает себе artistas, Великобританию, где она escultores, опять вокруг нее músicos. самый блистательный Está двор, rodeada de живодеры, arte y de певцы, lujo. поэты, Y ella vive артисты, en писатели, su querida писатели Aquitania и так y далее, и muere так a далее. la edad de И 80 художники, años. скульпторы. Y Это vemos блистательный aquí дом, una mujer посвященный que дожившей до tenía 86 лет. claro qué es lo que quiere Даже en esta vida. Аквитания Una жила mujer que no давно, se dejaba она любила. manipular, И no тоже se мужчину, dejaba, женщину, ah, no se красивую, rendía. Y en действительно este очень sentido красивую, podemos когда decir которой que era вошла в una аналы, mujer в песни и fatal en так el далее, и так sentido далее. que ella Женщину, которая dirigía знала, чем она хочет los жить. destinos de Женщину, las которую personas нельзя y было сломить. del país. Она действительно была роковая женщина, потому что она Y правила ahora, los судьбами. últimos 5 minutos, me gustaría dedicar Ну вот, мы a сегодня una поговорили вот об mujer, этих замечательных la женщинах zarina древних Tamara, времен и que мифологии. había Ну, чем reinado еще en возьмем Georgia. Чепурвать, да, от нашего Estamos героя, hablando de мы видим Georgia, es еще одну prácticamente такую Oriente. женщину, Aquí которая podemos ver un retrato приблизительно que правила está Грецией. hecho a Царица partir Тамара. de Царица Тамара un fresco женщина contemporáneo. Aquí была podemos ver la восточной. zarina Tamara Это con su нарисовано padre. как
Y este es una imagen hecha cuando свете, Tamara ya нарисован vivía. No одним из sabemos hasta qué punto крайних es правых фресков, которые fiel сохранились. a Вы la покажите imagen, нам, пожалуйста, pero следующий tiene que кадр. ser bastante fiel por la Вот. época. Царица Тамара со своим Su отцом. padre la quería mucho А, y может cuando быть, ya и está темные am, обозначения, да, это очень muy светлые, anciano, но deja они el очень poder en las сами к себе manos de su приблизительно querida hija, porque одинаковые. considera que ella tiene И ее отец был suficiente царем capacidad который очень любил свою дочь, para которую он reinar. оставил Y ей так finalmente, después de la а, muerte del viejo полагаясь на zar, ее разум, на Tamara ее образование está reinando и на el ее país человеческие y необходимости для бытия в una mujer обществе. joven И эта девушка, молодая, gobernando, reinando красивая, un país, конечно, esto es то, что bastante женщина inquietante para становится los hombres de правительницей, для su всех entorno невинных, для y всех приближенных no к se les престола. ocurre nada Но más que поэтому что надо buscarle сделать? un Надо marido. скорее выдать ее замуж. Encuentran un И marido находят en преемника, Rusia как бы вы думали, где? con un На hombre. Руси. На Руси находит человека Ella очень aceptó la decisión, знатен и красив, и прочее, прочее. И igual que дальше Elizabeth дело в I, стороне, все как в Грузии que принимают, rechaza мы знаем, как в Грузии cualquier принимают, matrimonio. и все Y прекрасно, они женятся, Tamara но через ah, некоторое время Тамара acepta понимает, este что matrimonio, как pero она con el покорилась, она tiempo не ve хотела que сходить с no, мужем, так же, как Елизавета su I relación no va a может prosperar отказываться от любого брака. porque Но su marido se emborrachaba, она la golpeaba покоряется y на том ella условии, что она не rápidamente se будет dio сходить с cuenta que человеком. esto no, А он no устал. va, no va a ir a Помимо ninguna того, что parte он y выпивал, он ее se стал separa de баловать. él, se Видите, divorcia. она продает Vemos характер otra vez una капиталисту mujer que и quiere разводит. ah, gobernar su Молодая propia vida женщина, y quiere ser la dueña de которая su propio сама destino. определяет свою Y судьбу, не Tamara просто выгоняет своего está мужа. participando, Он очень está разгильный, он liderando вторгается в diferentes Константинополь, batallas там он ah, начинает eh, плести интриги и y даже consigue организовал unos какой-то военный resultados поход на muy Грузию, который espectaculares y con разбил el на tiempo se Россию. convierte en una Вы понимаете, какое это поражение? Она становится en una gobernante, una de las más потом на Донбассе. queridas en Georgia. И постепенно авторитет ее вырастает La fuerza настолько, de esta mujer что она становится reside en su самой мудрой predeterminación, и самой en su влиятельной entendimiento de la правительницей. situación, И en она su análisis становится той de hechos, правительницей, с en которой su buena начинают educación, считаться опасные su все corte. правители, а там не слабые такие Durante правители, Алексей и так далее, su и так далее. reinado, Потому что Georgia сила этой florece. женщины, El famoso ее poeta Shota целеустремленность, Rustaveli опять le про это dedica говорим, sus ее poemas como понимание el ситуации и guerrero событий, con ее piel de блестящее tigre. образование, Uh, ее великолепный Shota слог, Rustaveli se convierte при en su котором poeta de la corte. расцветает поэзия No вообще. И sabemos, вообще como это dicen имя rumores, que Мартина estaba Лузера enamorado Шотаруставели. de ella. No lo Ведь sabemos Дмитрий con Шотаруставели, exactitud, pero он por lo menos посвящает себя sabemos que sí своей que la поэзии, inspira, lo Тигровой inspira para crear республики, hermosos знаменитое poemas. произведение. Con el tiempo él Он ее как бы se casa con придворный su поэт, или primo, даже не que lo придворный, просто conocía писатель desde ее pequeños, и так далее, и так далее. y Не знаю, может, и juntos вызвали gobiernan el совершенно не в país этом. Дело в том, что con mucho она éxito, вдохновляет tienen на niños, создание es прекрасных una творений pareja искусства. muy fuerte y Со se podría временем она decir que el выходит reinado замуж, de выходит Tamara замуж за своего es el двоюродного, reinado más которым она próspero росла en с ней, toda la барон historia Халанский, de Константин, Georgia. значит, принц, и они вместе правят, Para очень final les дружно, quiero у них leer дети, unas и очень сильная пара сами по себе. líneas, un И poema таким de образом Mikhail Юрьевич Лермонтов Тамара, dedicado правление
a la zarina Tamara. И что вы думаете? А какие легенды? Я вам напоследок прочту стихотворение Лермонтова. В высокой теснице Дарьяла, где терем струится во мгле, старинная башня стояла чернее на черной скале. В той башне высокой и тесной царица Тамара жила, прекрасно, как ангел небесный, как демон коварно и зла. И там сквозь туман полуночи блистал огонек золотой, кидался он путнику в очи, манил он на отдых ночной. И слышался голос Тамары, он был весь желание и страсть, в нем были всесильные чары, была непонятная власть. На голос невидимой перья шел воин, купец и пастух, пред ним отворялись двери, встречал его мрачный евнух. На мягкой пуховой постели, парчу и жемчуг убрана, ждала она гостя. Кипели пред нею два кубка вина, сплетались горячие руки, уста прилипали к устам, и странные дикие звуки всю ночь раздавались там, как будто в ту башню пустую 100 юношей пылких и жен сошлись на свадьбу ночную, на тризну больших похорон. Но только лишь утро сияние бросало свой луч по горам, мгновенный мрак и молчание опять воцарялись и там. Лишь терек в теснице Дарьяла, звеня, нарушал тишину. Волна на волну набегала, волна погоняла волну, и с плачем безгласное тело спешили они унести. В окне тогда что-то белело, звучало оттуда «прости». И было так нежно прощанье, так сладко тот голос звучал, как будто в восторге свидания и сладость любви обещал. И мы вспомним Клеопатру с ее En este poema describe una cita de Tamara con un joven viajante que después de pasar una noche de amor y pasión, por la mañana lo tiran al amante de la ventana de la torre que está situada en un precipicio. Y esto nos hace recordar la, es una similitud con los rumores que existían sobre Cleopatra, que era una devoradora de amantes. Y aquí podemos ver que incluso los hombres que sabían, porque existía como uh, conocimiento, ¿no? Que después de pasar la noche con los amantes, Tamara les tiraba por el precipicio, pero a pesar de esto, los hombres iban a encontrarse con ella.